Я не знаю, есть ли... Вот. Дай хоть говорит, во дворе я похожу. Просто с ним вот в этом, как он называется, переноски вот Да, вот так. Он, они в одной яме, только у меньше, а больше. Бывал, и киндеры не ел. Он такая сладкая была дитина. Да. Он как будто сейчас ось дитина проснется. Да блин, я не видела, но видел. так да. На работе я была, и он меня забирал. Еще спросил у меня, сама доедешь или забрать? А я говорю, я в футболке в легкой кофте. Я, говорю, я как бы могу померзнуть, ничего страшного. Но он сразу сказал, нет, нет, все, я еду. Еду, еду, Мишку беру и еду. Он у меня умничка был. Чем его все детки безумно любили. Он всем помогал. Он его безумно любил. Он и умер с ним, он не забрал его, потому что он его так любил. Потому что это его Сашка-Танька, это мама и папа его. Он его так называл. Он приехал. Там нужно было минут 20-10 подождать, чтобы мы закончили все. И все это время шумело, и по чуть-чуть приближалось. Оно все громче, громче. И прошел первый взрыв на второй этаж, мы на первом. Муж сказал, давай пойдем, нужно спрятаться. Мы бежать начали. И все, все, пах, вот этот, вот этот хлопок. Делал. Встаю вот так, поворачиваюсь. А он вот так вот возле дубочка его уже ноги. И я просто я я ну я думала это не он, просто черный весь. Я подхожу, а у него кровь булькает во рту кровь, я он дышит, потому что он, боюсь, что он сейчас захлебнется, за ней. Я начинаю перев... я про Мишу все это время не, даже не подумала, я увидела, я переворачиваю Миша он обратно ложится что это. Я Миша, Миша, смотрю вокруг. Опять его переворачиваю, беру его за руку, рука с... Ну, она, там... в другую сторону там просто на... Мы скотчем обматываем. больше нет, он мертвый, его больше нет. Через 4 часа сказали, что нашли моего ребенка на козырьке парикмахерской. Там, или я не знаю, какой-то магазин. на метров 10 вверх полетел. А я, у меня осколок в ноге на 7 сантиметров. Ну, даже не хочется о себе говорить. Почему это Черехов говорит о том, что можно возвращаться? Он отключает, открывает это метро. Наоборот, тут нужно крест ставить, что сюда нельзя ехать. Летит и летит же. Два месяца мы были и в Кременчуге, и в Полтаве. Мы в Ивано-Франковске были, так как там мой сын. Мы решили, что после 9 мая посмотрим, как все будет. И страшного, сильно, сильно присильно, ничего не произошло. Мы приехали, первые три ночи было так хорошо, спокойно. Вдалеке где-то там оно стреляло. Тут мне предложили работу. Я очень хочу сказать тем людям, которые тут и с детками, чтобы они не ехали сюда, не сделали этих ошибок, чтобы они не чувствовали то, что чувствую я, все тут, которые их любили. Давай опять начинал просто. Вс, едем. Что ты там в машине туда покажи. Дуже гарни штаны купила. Я штука хорошая покупаю всегда. Зараз еще б... вот мы рюкзак, рюкзак. купили. Це речі хлопцям, які Саша виділила гроші на ЗСУ. Це ще багато. Це, це тільки машина. Одна, да, одна частина. Потому що наше государство не дає грошей на дизель, бензин. Тобто ви ті гроші, які вам надсилали на допомогу люди, ви зараз на ЗСУ витрачаєте? Ну, на даний момент, так. Да. Потім буде мені потрібно відвести лікарство і... вночі, поки все хоть тихо. А ми за час можемо лежити? Так. Да. Вона мені зараз дуже класно допомагає. Але їй потрібно буде їхати зараз. Забере сина і поїде додому, до мами. Не додому, вона там. Додому, до, до мами. До